Жрет, хрустит. Гаси. Ничего себе, страшно. Ну вот столько льда где-то. Немного. Ладно. Так, ну что, ребят, давайте я предлагаю обойти тогда вот это место. Потому что тут лед трещит. И пойдем с вами вон туда еще блунку пробурим. Ножей я, походу, убил. Ну, на пару лунок-то еще хватит. Главное, тут это не провалится. Так. Надеюсь, здесь мили нету. Давайте попробуем вот здесь вот просверлиться. Блин, вот здесь, наверное, подальше может быть. Вот где-нибудь вот здесь просверлю сейчас. Видели, да? Тут льда практически вообще нет. Я пробурился сразу. Но лед меня вроде держит. Ладно, попробую. Там, ну давайте немного вот здесь поближе. Попробую. Что творится, вообще не понимаю. Льда практически нету. Но меня он держит. Ладно. Ну и давайте еще вот здесь вот дырочку. Ну, ребятки, не знаю, как тут ловить. Всем привет. Вот пробурил несколько лунок. Глубина здесь, смотрите-ка, сантиметров. Ну, больше полметра. Лед тонкий. Во многих лунках шуга, грязь и очень мелко. Не знаю, что я здесь поймаю. Вот здесь вроде бы вода чистая. А в других лунках прям такой торфяная вода, грязная. Летом-то мы тут ловили на поплавочке нормально. У меня еще есть большое желание вот здесь вот где-нибудь луночку пробурить. Но здесь очень опасно. Можно и под лед провалиться. Видите, что тут творится. Сильное достаточно течение. Я не думаю, что здесь глубоко, но лед тонкий. Ну, короче, ребятки, прошелся я по всем лункам. Рабочая только вот это, где вообще можно делать проводку. И вот это. Глубина здесь вообще никакущая. Глубина здесь вообще практически никакущая. А дальше, смотрите. Вот здесь вот шуга. Вообще невозможно опустить мормышку. Вот на этой лунке тоже. Тут глубина никакущая вообще. И тоже шуга. Та лунка такая же. Ну, в общем-то, все здесь как-то непонятно. Ну, можно попробовать, конечно, здесь где-нибудь посверлить, но что-то как-то меня уже терзают смутные сомнения. Ну и вот, как видите, здесь вот река течет. Вот такая. Ну, в общем, стрёмно.
Не знаю, что делать. Сейчас подумаю и решу. Я бы, ребятки, грешным делом вот здесь бы попробовал. Но все здесь крутит, трещит, вот слышите. Я боюсь, что если я туда пойду, видите, тут очень лед скользкий. Я боюсь, что я сейчас туда нафиг укачусь и все. И кирдык. Ребятки, не поверите, вот самая вторая, да, лунка, которую я просверлил. О, что у меня попалось только что. Я даже камеру не включал. И просверлил вон там лунку, там тоже вроде бы глубина. Сейчас попробую, я ее тоже закормлю. Есть первая рыбка, ребята. Пискарь. Ну, значит, хоть какая-то рыба здесь есть. Это радует. Мормышка опять у меня, видите, вот такая вот медная, которая меня все время выручает. Иди. Я не знаю, ребятки, как кому. Мне такая рыбалка нравится. Прикольно. Все, ребят, допрыгался я. Провалился под лед. Жесть вообще. Фу. Камера была выключена, бля, я так и знал. Фу. Нес вот в руке удочку. Фу. Жесть вообще. Так, что делать-то? Води надо снимать. Ой. Провалился нахрен под лед. Все. Рыбалка моя на этом, бля, окончена. Вот сюда в дырку прям по пояс. Вот посуда. Ну, слава богу. Яйца свои не промочил. Блин. Фу. И хорошо, что это. Блин, я даже не знаю, как я выбрался. Да, это жесть. Так, ладно. Ставлю камеру сюда. Ох, нифига себе, сапоги. Вон вода у них. Доигрался, блядь. Я выпил, все, ладно. Бесполезно мне как здесь выливать воду. Она сейчас не скупит, я так боялся. Молодец. У меня там есть ботинки. В машине. Вода. Фу. Второй сейчас вылью. Я достаточно быстро, кстати, вылез. Видите, льется вода. Все, собираю все и бегом в машину. А, руки мои отмерзли. Блин, шел такой уверенной походкой в ту лунку, которую только что пробурил. Я ж только что здесь ходил, нормально все было. Да. Ладно. Так, убежал этот лед. Жалко, камера была выключена. Короче, ребятки, первый раз я провалился под лед в своей жизни. Фу. Я скажу, чувство такое херовое. Главное, здесь снег. И ничего не предвещало. Беды, вон моя лунка, которая пробурела, и чуть-чуть до нее не дошел. И вот она яма, в которую я провалился. Да, ребятушки, это жесть. Лучше такую херню не повторять. Тут глубоко я до дна не достал. Выпрыгнул я из воды очень резво. Ладно, все. На этом рыбалка, ребятка, окончена. Поймал я одного только пискаря. Короче, ни хрена здесь не клюет. Делать здесь нечего. Это река была и сеть. Все, пошел я быстро в машину. Одеваю ботинки, завожу и еду домой. Надолго не прощаюсь. Скоро увидимся. Пока.